Дорогие подписчики, друзья, вновь вошедшие. Сегодня я расскажу, как можно избавиться от стуков рулевой рейки, но на этот раз у меня машина Toyota Corolla 150 кузов. Поменял я совсем недавно машину, тоже такая же проблема у меня, стучит рулевая рейка, так же как и на Toyota Corolla 120, поэтому решил вам показать. На данный момент я разобрал подрамник, снял все это, все эти сопли убрал, я имею в виду, не буду я вам все это показывать, покажу конкретно, что из-за чего может все это стучать. Вот такой 150 кузов. Пойдемте. Так, как я и говорил, все это я снял. Подрамник, всю требуху, все разобрал. Вот смотрите. Вот сама рулевая рейка у меня. Почему я ее начал снимать? Потому что у меня вот такие вот посторонние шумы. А все это из-за того, что у меня просто-напросто прохудился пыльник. Вот такие вот шумы. Ну, естественно, нужно будет поменять мне втулку. Правую буду менять втулку, а левую буду протягивать. Протягивать спецключом. То есть ее подтягивать. Так. Ну, люфт очень маленький. Но тем не менее он есть. Так. О, она даже очень туго ходит. Вы посмотрите, что это. Очень все жестко ходит, шуршит. Также у меня стук происходит при поездке по гравийке. По гравийке едешь, также стучит. Но это сама рулевая рейка. Мне ее нужно будет сейчас пошаманить, посмотреть. Ну а здесь вы сами видите, какое Г. Просто-напросто. Вот в таком все состоянии у меня сама поджимная гайка. Поджимной поршень там внутри. Также, видите, все в каком-то состоянии. Пружина-то. Вот посмотрите. Все просто-напросто в грязи. Сейчас буду все это вынимать. Здесь тоже в каком состоянии все. Грязно. С этой стороны пыльник был нормальный. Смазка имеется. Втулка сама. Так, все. Замучился я вытаскивать его. Конечно, без спецключения обошлось здесь. Но все это, конечно, аккуратненько. Все остальное. Подшипник живой. Сфокусирую. Подшипник живой. Грязи, конечно. Еще, ребята, заморочка у меня была с этим поршнем. Смотрите, он тоже в каком состоянии. Что он у меня не вылезал. Мне пришлось вот сюда вот сделать небольшой спец тоже ключ. И немножко провернуть его. Повращал его в разные стороны. В итоге он у меня вылез. Так, все, снимаем рулевую рейку саму. Сейчас я покажу, в каком это состоянии. Да, конечно, состояние
Все, сейчас буду его обрабатывать, все, зашлифовывать и на место вставлять все. Вычистил. Втулка у меня внутренняя нормальная. На этот раз вырезать я не буду никакую втулку, так как она еще более-менее живая. Я просто сделаю небольшой колхоз. Да, понимаю, что это все колхоз, но берем обычную пивную банку, разрезаем и вовнутрь ее пропихиваем с внешней стороны. И тем самым у меня уменьшится диаметр втулки. Вот смотрите, никаких лишних заморочек. Все туда великолепно зашло. Сделал я каким путем? Вот эти вот саму втулку, она надрезанная. Просто-напросто разжимаем, вдавливаем ее туда аккуратно. Она все хорошо туда зайдет, без всяких усилий. Все, пропихнул туда алюминиевую фольгу. И все, пожалуйста. Обратно она зашла. Сейчас я буду все это чистить, вставлять все. И проверять. Вот смотрите. Все, я ее поставил. Все это не идет немножко с натяжкой. Ну, понятно, потому что смазки-то нет. Сейчас я ее пропихну сюда. Оп. Все. Она идет немножечко, буквально с натяжкой. Это нормально. Смажется все, разработается. Эта фольга просто уляжется и будет нормально. На этом чистка еще не закончилась, потому что мне еще шлифовать вот это вот место надо. Вывести. Она вон немножко ржавчина села на нее, конечно. Все, вот она вращается с натяжечкой. Все, вытащу. Все. Так, все, мы подготовили реечку. Берется шрус, либо другая какая-либо смазка, какую захотите. Литол там, солидол, я не знаю, но литол можно применять. Такая густая смазка. Все это мы дело смазываем и запихиваем обратно. Вот так выглядит все это в сборе. Рулевая рейка Toyota 150 Corolla отличается от Toyota Corolla 120. Так что если будете применять втулки от 120, то учтите, они не подойдут. Я немножко наколхозил, и у меня все успешно получилось. Все у меня она ходит хорошо. Немножечко с натяжкой туже, чем она была, но естественно это все разработается. Сюда я поставил пыльник резиновый японский. Здесь остался у меня пластиковый пыльник. Так как я думаю, что не стоит его менять, смысла не вижу. Да, вот такой вот момент. Рулевая рейка китайская, ну то есть с производства САТа, стоит 7800 у нас в Иркутской области. Можно, конечно, купить и поставить новую, но я не вижу смысла в этом пока. Пока у меня все здесь живое, все будет ходить нормально. Уж конкретно полетит, тогда уж и поменяю. Никого я не заставляю. Хотите меняйте, хотите колхозьте. Я вам просто наглядный пример показал, как это возможно сделать. Все, ребята, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.